Как ветер влияет на клев? Многие думают, что для рыбалки лучше полный штиль, но на практике легкий ветер часто помогает. Во-первых, на воде появляется рябь. Рыба становится менее осторожной, хуже видит рыбака и снасть, поэтому может смелее подходить к кормовой точке. Во-вторых, ветер немного перемешивает воду и сгоняет корм к определенным участкам, к берегу, в заливы, к траве или на границу течения. Именно там часто и появляется активность. Но важный момент. Полезен именно умеренный ветер. Если ветер сильный, вода мутнеет, волна мешает нормально подать приманку, а рыба может, наоборот, отойти глубже. Простая схема такая. Легкий ветер и рябь – это плюс. Жара и полный штиль – часто минус. А сильный ветер с мутной водой – уже повод искать более спокойный участок.